Значит, на первом пленарному засіданні, значит многий вопрос задавали, в частності немає депутата Жлабинського, він реально задав вопрос, а хто, а що, а як, значить, по поводу руководства чистого міста. От я хочу представить Мартиненько Дмитрия Александровича, 1803 года рождения. Прошу сюди на трибуну, вкратце значит, Дмитрий Александрович немножко розкажу, з 2006 по 2008 год Значить, работал заступником директора товариства «Металлоцентр» з 2008 года по 2011 год, работал заступником директора КП Формація з 2012 по 2014 год. работал директором товариства ЕКОВТОРГУП і з 25.07 2014 года призначений директором КП Чісто міста. По состоянию на 30 июля 2014 года в предприятии существует кредиторская заборгованность в размере 295 тысяч, дебиторская в размере 195. 54 тысячи кредиторской задолженности это разрахунки с поставщиками, остальная цифра это налоги, а именно заработная плата в размере 63 тысяч 800 гривен Единый взнос в размере 63 126 гривен. Предприятие имеет задолженность по налогу на добавленную стоимость в размере 69 тысяч. И на налог с дохода физичных лиц предприятие имеет задолженность в размере 44 тысяч гривен. Отступлю немножко от темы. Сегодня был у начальника инспекции, где грозились чуть ли не блокировать счета и так далее. За, второй, за полугодие предприятия показало, ну, рентабельность это назвать тяжело, минус 48 тысяч согласно бухгалтерскому учету. Основная проблема на предприятии то, что у предприятия существуют тарифы 2008 года, затвердженные в міськойконком. В Тариф экономически не обрунтованный. Я в течение четырех дней уже своего назначения, мы активно работаем над ним. Согласно решению Кабинета министров Украины от 17 июля, вся компетенция по формированию тарифов сейчас в распоряжении у местной Влады, соответственно, депутаты, исполкомы. Мы постараемся с сотрудниками предприятия в течение там, этой недели тариф доработать и вынести его на общественное обсуждение, согласно законодательству. Вопрос такой. Был аудит. Результаты аудита уже известны. Как эти результаты аудита могут повлиять на вашу положительную деятельность? Да, проходил аудит, который акты выполненных работ подписаны 21 июля, если я не ошибаюсь, этого года. Да и сделаны выставки по поводу аудита, Мы, э, и рекомендации аудиторского предприятия по поводу вывода предприятия э, ну, на показательную рентабельность. Но рентабельность предприятия не зависит, ну, косвенно зависит от аудита, но напрямую зависит от формирования тарифов. Я вернусь к, ну, к тарифам опять же. Они 13 копеек за квадратный метр, 2008 года. Тарифы формировались на основании показателей макроэкономических 2008 года. Соответственно, цена бензина была в тот период 6-7 гривен, она там колебалась на протяжении года, мы изучали эту информацию. Средняя, вернее, минимальная заработная плата, на которую мы сейчас будем при обсуждении тарифа и на общественных слушаниях, и, и, ну, мы привязываемся к минимальной зарплате на сегодняшний день, согласно законодательству, на 1218 гривен. В тот период она была 550 гривен. То есть, тут не надо быть большим арифметиком, ну, все минимум на два умножилось. Плюс мы в наших, разработке нашего тарифа хотим разделить, то есть привязать жителей многоэтажек к тарифу человека. То есть каждый, ну, мы опять же это высадим на обсуждение, сейчас о цифрах не готов говорить, ну, мы на обсуждение это и комиссии горсовета это будут все обсуждать. А коммерческие структуры и бюджетные организации будут согласно расчетов платить за квадратный метр, ну и там согласно показателям. Живет одна бабушка, у которой это 50 квадратных метров. То есть она платит с квадратного метра определенная там сумма денег, да. И живут квартиры, допустим, в однокомнатной 5 человек, да. Значит, то есть получается с бабушки мусора очень мало, но она платит очень много денег. Значит, а в квартире, которая там 20 квадратных метров, живут 5 человек, значит, платят минимум с 20 квадратных метров, ну а мусора очень много от 5 человек. То есть, в принципе, будет там, если будет тариф. Кстати, тариф этот, значит, предыдущий директор был в Киеве, и есть, скажем так, предварительно утвержденный тариф с человека. Значит, давайте так. Я, вот вы, вот, интересный вы народ, ребята. Значит, говорю, что я вам представил директора, да? Директор не отчитывается. Вкратце сказал, как он будет заниматься, и начинается куча вопросов. То есть, в принципе, я очень лояльно отношусь к депутатскому корпусу, но давайте скажем так, ну не седайте мне на голову. Бо будет немножко то, жестче буду вести тогда сессии, а не в дружелюбных таких отношениях и началах. Значит, мы дали, я прав. Значит, мы дали, я представил вам директора, еще раз повторяю. Вопрос вообще не стоит порядку денном, если уже на то пошло. Значит, я еще раз говорю, я представил вам директора, все. Вы просили, я представил, спасибо. Значит, Дмитрий Александрович, спасибо большое, садитесь на место. Значит, вопросы будем задавать директору через три месяца. Понятно? Да, все. Все. Значит, как он мыслит, он сказал уже. Все. Значит, все, хва хватит. Сели на место. Продолжаем дальше сессию.